もしもーし。Всем привет, меня зовут Марк, это мой подкаст «Анимология», подкаст, в котором я тезисно рассказываю о манге и аниме, которые на меня произвели впечатление. И сегодняшний выпуск для тех, кто не боится замарать руки. Мы не будем говорить о бабочках, единорогах или о том, как важно найти себя. Сегодня мы поговорим о долгах, о мечтах, которые стоят меньше, чем бутерброд, и о парне, который буквально превратил себя в оружие. «Человек-бензопила» — манга, которая ворвалась в мир с таким грохотом, что до сих пор не утихло эхо. Аниме, которое попыталось перенести этот хаос на экран и сделало это с бюджетом, достойным голливудского блокбастера. Мы разберем, почему эта история не просто мясорубка с демонами, а нечто гораздо более грязное и честное. Поэтому пристегнитесь, будет больно, громко и, возможно, немного глупо. Поехали! Знаете, что меня цепляет в этой истории? Ее бесстыдная простота. Когда я впервые услышал о человеке-бензопиле, я ожидал увидеть стандартную историю про борьбу со злом. Но потом ты открываешь первую главу, и тебе в лицо прилетает реальность. Главный герой, Денджи, хочет всего лишь нормально поесть, поспать с девушкой и не быть в долгах. Это не пафосные цели спасти мир. Это цели, которые понятны любому, кто хоть раз в жизни был на мели. И вот в этом контрасте вся соль. У нас есть мир, где демоны — это воплощение человеческих страхов, где смерть — это обыденность, а кровь льется рекой. А посреди всего этого парень, который мечтает о тосте с джемом. Это как если бы в «Игре престолов» главный герой переживал не о троне, а о том, что у него закончился шампунь. Это приземляет весь этот брутальный фэнтези-сеттинг до уровня жиза. И это, черт возьми, работает. Это не зеркало души. Это просто отличный, грязный, нефильтрованный экшен с сердцем, которое бьется в ритме бензопилы. Перейдем к первоисточнику. Манга «Человек-бензопила» — это детище Тацуки Фудзимото, человека, который, кажется, черпает вдохновение из самых странных уголков кинематографа и из собственной не менее странной головы. Манга делится на две основные части. Первая часть, известная как «Сага о государственной безопасности», завершилась еще в 2020 году. Она рассказывает историю Денджи и его работы в правительственном отряде охотников на демонов. И тут же начался ажиотаж. Фудзимото не просто рисует, он монтирует. Его страницы часто выглядят как раскадровка фильма. Резкие переходы, крупные планы, внезапные повороты. Это не просто чтение, это кинематографический опыт. А потом, в 2022 году, началась вторая часть – «Сага об Академии», которая сместила фокус на новую героиню – Асу Митаку, и перешла в онлайн-журнал Shonen Jump Plus. Это позволило Фудзимото еще больше развязать себе руки, уйти от жестких рамок еженедельного печатного издания. И это чувствуется. Манга — это чистый неразбавленный Фудзимото с его любовью к абсурду, насилию и неожиданной пронзительной драме. Если вы хотите понять, что такое «Человек-бензопила» в его самой сырой и оригинальной форме, то вам сюда. Окей. Теперь о том, что привело «Человека-бензопилу» на экраны и в мемы по всему миру. Аниме-адаптация от студии Маппа. И тут стоит снять шляпу. Маппа, известная по «Атаке титанов» и «Магической битве», пошла на беспрецедентный шаг. Обычно аниме-проекты финансируются так называемым производственным комитетом, группой компаний, издатели, студии, дистрибьюторы, которые делят риски и прибыль. Маппа же решила самостоятельно профинансировать весь проект. Это был огромный риск, но он дал им полную творческую свободу. И они использовали ее на полную катушку. Режиссер Рю Накаяма и его команда не просто перерисовали мангу, они придали ей лоска, кинематографичности и, что важно, сохранили ее грязный реализм. Аниме выглядит дорого, но при этом не стерильно. Кровь, грязь, пот – все это на месте. И, конечно, опенинг и эндинги. 12 серий, 12 разных эндингов, каждый из которых – отдельное произведение искусства, отсылающее к культовым фильмам.
Это не просто заставка, это культурный референсбум. Аниме — это идеальный входной билет в мир CSM, который бережно относится к оригиналу, но при этом предлагает свой невероятно стильный взгляд. Итак, у нас есть два зверя: сырая анархичная манга и отполированное кинематографичное аниме. В чем разница? Манга — это скорость, это хаос, это черно-белая графика, которая иногда кажется небрежной, но на самом деле идеально передает спонтанность и жестокость мира. Фудзимото часто использует пустые панели или, наоборот, перегруженные деталями развороты, чтобы создать эффект шока и внезапной тишины. Аниме — это в первую очередь атмосфера. Маппа добавила цвета, текстуры и, главное, звук. Звук бензопилы, хруст костей, неловкие паузы в диалогах. Они замедлили темп в некоторых сценах, чтобы дать персонажам подышать, что иногда вызывало споры среди фанатов манги, привыкших к бешеному ритму. Главное отличие, на мой взгляд, в фокусе. Манга больше сосредоточена на внутреннем мире Денджи и его примитивных желаниях, часто используя гротеск и черный юмор как основной инструмент. Аниме, благодаря своему визуальному ряду и музыке, делает больший акцент на драматизме и экшене. Оба подхода легитимны, но если вы хотите почувствовать себя, как будто вас сбила машина, читайте мангу. Если хотите посмотреть, как эта машина красиво горит, смотрите аниме. Идеальный вариант, как всегда, сделать и то, и другое. Я хочу поговорить о страхе. «Человек-бензопила» — это история о демонах, которые рождаются из страхов. Чем сильнее страх, тем сильнее демон. Это гениальная концепция, потому что она делает врагов не просто монстрами, а живыми воплощениями наших коллективных неврозов. Но самое крутое — это то, как Фудзимото играет с этим. Демон огнестрела, демон вечности, демон крови — это не просто имена. Это то, что сидит в каждом из нас. И в то же время главный герой Денджи не боится почти ничего, кроме того, что он снова останется голодным. Его примитивные страхи — это его щит. Он настолько отчаянно хочет жить нормально, что ему плевать на глобальные угрозы. И это дает нам, зрителям, читателям, глоток свежего воздуха. Мы устали от героев, которые с самого начала знают, что их миссия — спасти мир. Денджи просто хочет, чтобы его оставили в покое с его тостом и девушкой. И его борьба за этот тост оказывается куда более брутальней и искренней, чем любая битва за судьбу человечества. Абсурд, согласитесь? Это история о том, как даже в самом апокалиптическом бардаке самые простые животные желания могут быть самой сильной движущей силой. И это, друзья мои, очень круто. Так, ну и в этот раз, прежде чем перейти к сюжету, наверное, я сначала начну с персонажей, чтобы сюжет вам был более понятен. Итак, персонажи в «Человеке-бензопиле» — это не просто функции сюжета, это ходячие, говорящие, иногда взрывающиеся психологические травмы. Начнем, конечно, с Денджи. Он и есть Человек-бензопила, наш главный герой и, по сути, самый примитивный персонаж. Его мотивация — это не спасение мира, как я уже говорил, а самые базовые животные желания. Поесть, поспать, найти девушку. Он брутально честен в своих стремлениях, и именно эта простота делает его таким крутым проводником в мир хаоса. Рядом с ним Макима, глава отряда и самая загадочная фигура. Она пугающе спокойна, невероятно манипулятивна, и ее улыбка опаснее, чем любой демон, с которым они сталкиваются. Она одновременно цель, к которой стремится Денджи, и угроза, которую он не осознает. В команде также есть Пауэр, демон крови. Она эгоистична, неряшлива, ненавидит людей, но при этом невероятно забавна. Ее отношения с Денджи — это чистая, нефильтрованная братско-сестринская дисфункция, которая часто становится источником черного юмора. И, наконец, пожалуй, Аки Хаякава — охотник на демонов. Он серьезен, мрачен и одержим местью. Аки служит идеальным прямым углом, на фоне которого Денджи и Пауэр выглядят как хаотичные и кривые. Он якорь, который, кажется, вот-вот сорвется. Что делает их крутыми? Их неидеальность. Денджи — идиот.
Пауэр — монстр, Аки — ходячая трагедия, а Макима — это отдельный разговор. Они не пытаются быть героями, они пытаются выжить, отомстить или просто получить свой кусок пирога. И в этом их брутальная человечность. Перейдем к мясу. Как я и обещал, мы пройдемся по завязке и основной концепции, не выливая на вас ключевые повороты, которые Фудзимото так любит использовать, чтобы дать читателю пощечину. Наш главный герой — Денджи, подросток, который живет в мире, где демоны — это такая же часть пейзажа, как дорожные знаки. Денджи — сирота, который унаследовал от отца долг перед якудза, настолько огромный, что его хватило бы на покупку маленькой страны. Чтобы выжить и хоть как-то расплатиться, он делает самую грязную работу. Охотится на слабых демонов, продает органы и, что самое главное, работает вместе со своим питомцем, демоном-бензопилой Пачитой. Пачита — это маленький, милый, но смертоносный демон, который слился с Денджи, чтобы спасти его от неминуемой смерти. В результате Денджи становится человеком-бензопилой, гибридом, который может превращать части своего тела в работающие бензопилы. Звучит как бред? Да. Звучит круто? Абсолютно. После одного очень неудачного рабочего дня Денджи попадает в поле зрения Макимы, загадочной и пугающе спокойной женщины, которая возглавляет специальный отряд охотников на демонов из Бюро общественной безопасности. Макима дает Денджи выбор: либо она его убивает как демона, либо он работает на нее. Денджи, который до этого мечтал о куске хлеба с маслом, конечно, выбирает работу. И вот тут начинается основная история. Денджи попадает в мир, который он никогда не видел. У него появляется крыша над головой, еда и даже что-то вроде команды. Пауэр — демон крови, который ведет себя как избалованный, но смертельно опасный ребенок. И Аки Хаякава — серьезный, мрачный и очень профессиональный охотник. Сюжет — это не просто миссии по уничтожению демонов, это история о том, как Денджи пытается понять, что такое нормальная жизнь. Он сражается с демонами, которые воплощают самые жуткие страхи человечества, но его личные битвы — это борьба за простые вещи — дружбу, любовь, признание. Он постоянно задается вопросом: я человек или демон? И ответ на этот вопрос, как и все в этой манге, будет кровавым, непредсказуемым и очень-очень громким. Это история, которая начинается как черная комедия про должника и заканчивается, вы сами увидите. Главное, что нужно знать: никому нельзя доверять, и у каждого демона есть своя цена. Oh my god! Немного фактов, чтобы блеснуть эрудицией в компании. Тацуки Фудзимото — большой фанат кино. Он сам признался, что черпает вдохновение не столько в других мангах, сколько в фильмах. В его работах можно найти отсылки к таким режиссерам, как Квентин Тарантино, братья Коэн и даже южнокорейское кино. Он не рисует мангу, он ее снимает. Как мы уже говорили, студия Маппа полностью самостоятельно финансировала аниме. Это крайне редкий случай в индустрии, где обычно создается производственный комитет для разделения рисков. Маппа пошла ва-банк, чтобы сохранить полный творческий контроль. И это видно в качестве. 12 эндингов. В первом сезоне аниме 12 серий, и у каждой из них уникальный эндинг с новой песней и визуальным рядом. Это не просто дорого, это демонстрация того, насколько серьезно студия подошла к проекту. Каждый эндинг — это мини-клип, который часто отсылает к стилистике культовых фильмов. Человек-бензопила часто упоминается как часть темной троицы современного сёнэна, наряду с магической битвой и адским раем. Эти манги отличаются более мрачным тоном, высоким уровнем насилия и готовностью убивать главных героев, что является отходом от более традиционных оптимистичных сёнэн-историй. Манга выиграла множество престижных наград, включая Shogakukan Manga Award и Harvey Award в категории «Лучшая манга». Это не просто популярный хит, это признанное критиками произведение. Я обещал не говорить о зеркалах, но поговорю о связях. В мире человека-бензопилы все отношения — это сделка. Контракт с демоном, сделка с якудза, сделка с правительством. Все основано на выгоде, страхе или принуждении. И вот посреди этого циничного кровавого бардака Фудзимото подкидывает нам идею найденной семьи. Денджи, Пауэр и Аки — трое абсолютных аутсайдеров.
Демон-гибрид и человек, одержимый местью. Они живут вместе, едят вместе, сражаются вместе. Они постоянно ссорятся, угрожают друг другу, но в какой-то момент ты понимаешь, что это и есть их семья. Это не слащавая история о том, как любовь побеждает все. Это история о том, как в мире, где все пытаются тебя использовать, даже самые хрупкие, нелогичные связи могут стать единственным, что удерживает тебя от падения в бездну. Это брутальный, не идеальный, но жизненно важный костыль. Они не любят друг друга в традиционном смысле. Они просто нуждаются друг в друге, чтобы оставаться хоть немного людьми. И это, на мой взгляд, самая сильная и самая неожиданно трогательная часть этой истории. Не в смысле слезы сопли, а в смысле вот это да, вот это по-настоящему. Итак, кому это подойдет и зачем это смотреть или читать? Если вы ищете историю, где герой с самого начала кричит о своей мечте стать Хокаге или королем пиратов, и где дружба побеждает зло, то проходите мимо. Человек-бензопила — это точно не про это. Это подойдет фанатам темного сёнэна, если вам нравятся такие тайтлы, как «Магическая битва», «Атака титанов» или «Токийский гуль», где ставки высоки, а мораль серая, то это ваш жанр. Любителям кинематографического экшена, если вы цените режиссуру, динамичный монтаж и сцены боя, которые выглядят как высокобюджетный голливудский слэшер, то аниме от Маппа вас не разочарует. Тем, кто устал от клише, Фудзимото постоянно ломает ожидания. Он берет знакомые тропы и выворачивает их наизнанку. Если вы цените непредсказуемость и черный юмор, который балансирует на грани абсурда, то вам сюда. Поклонникам брутальной честности. Если вам по душе истории, где герои движимы не пафосом, а простыми, даже животными желаниями, и где мир не делится на черное и белое, вы оцените Денджи и его команду. Зачем смотреть, читать? Еще раз. Потому что это свежо, громко и чертовски стильно. Это не просто развлечение, это история, которая заставляет задуматься о том, что такое страх, что такое человечность и что ты готов сделать ради тоста с джемом. Это адреналиновый удар с неожиданно глубоким послевкусием. Смотреть, чтобы увидеть, как выглядит современный нефильтрованный взрослый экшен. Читать, чтобы понять, как можно рассказать истории, не боясь быть странным, жестоким и смешным одновременно. Так, ну и краткое заключение. «Человек-бензопила» — это история о выживании, а не о героизме. Это не сказка о добре и зле. Это грязный, кровавый, но невероятно искренний рассказ о том, как человек пытается найти свое место в мире, который хочет его сожрать. Фудзимото не пытается нас чему-то научить или показать нам зеркало. Он просто показывает нам мир, где демоны — это страхи, а люди — это просто люди. Жадные, глупые, иногда добрые, но чаще всего просто пытающиеся прожить еще один день. И наш герой Денджи со своей примитивной мечтой о нормальной жизни становится самым брутально честным персонажем в этом хаосе. Если вы еще не погрузились в этот мир, сделайте это. Начните с манги, чтобы почувствовать сырой анархичный стиль Фудзимото, или начните с аниме, чтобы насладиться кинематографичным высокооктановым экшеном от Маппа. В любом случае, вы не останетесь равнодушным. На этом я завершаю свой подкаст. Спасибо, что были со мной. Не бойтесь своих страхов, а если боитесь, то помните, чем сильнее страх, тем сильнее демон. Подписывайтесь, ставьте лайки, делитесь своим мнением. Приятного вам прочтения ваших любимых манг, просмотра ваших любимых тайтлов. Услышимся!